пришел такой прицепчик, не знаю его фамилии. Вот у него тут вот такая, мне такой не попадался ни разу. У него получается вот тут трещина. Кто-то позаваривал, вот так вот позаваривал, а там внутри, если посмотреть, там оно гнилое. Так вот позаваривали, чтобы вида не было. А тут сверху у него еще вот такая трещина, и когда грузится, то дальний угол проваливается вниз. Сейчас вот мы вот это вот поснимаем, вот эти вот, доберемся до рамы, поотрезаем вот эти вот штуки, вот жженые, и будем менять кусочек рамы. А плита, вот так вот я смотрю, у плиты есть маленькая выработка, но она хорошая. Плиту менять не будем здесь. Срезали железячки. И смотрим, что мы тут имеем. Мы тут не имеем ничего. Тут, не тут. Ну так... Здесь тоже. Короче, вот такая хрень. Это, наверное, с двух сторон. Сережа, с двух сторон режь. И, наверное, со второй стороны нет. Счастливый хозяин приехал, будем смотреть на свой прицеп. Поел немножко рыбного супа. И сейчас спокойно поедет домой. Срезали еще кусочек. Тут он двойной. Идет, наверное, полоса шла поверху усиления. Вот она загнила. Вот, а здесь вот так вот и так. Вот. Внутренняя полка тоже лопнула. Вот и там усиление плиты. Вроде бы целое, но там, наверное, надо будет вот эту полку внутреннюю тоже менять. Поняли? Трещина какая-то. Угу. Да, но он там рассыплено, тут рассыплено. Вообще. Вон оно как устроено, получается, там труба варена для трубок. Так, обрезали кусочек, вырезали вот такую вот латочку. Вот такую латочку вырезали. Смотрим на то, что тут у нас есть. Думали подотачивать вот это, потому что тут труба была. Вот она. Труба, по которой шли провода. Думали провода пустить вот сюда, как бы вот сюда. Вот, а здесь вот дотащить вот это. Срезали, вскрыли. А тут получается, вот тут вот порвано. Тут он трещина. Тут он трещина. Вот. Тут еще целая. Верхний лист металла, он приварен был в точку к этой херне. Вот эти все точки, которые были приварены, они бы оторвались. Срезали плиту. Там тоже, оказывается, идет труба. Но труба идет короткая, только вот под эти поры. А дальше уже идет металл. А там не двойное, а одинарное? Не. Одинарная, да? Это, наверное, пешка загнута. Тоже она порванная. Вот. А там вот трещина идет продольная. Миллион. Короче, порванная, надо будет вот это все по-взрослому делать. Что вот так. Так, что мы будем делать? Значит, мы эту трубу и вот эту будем оставлять. Ремонтируем вот эти все трещины. Все вот эти вот все порванности ремонтируем. Тут тоже он порванная. Вот. Тут тоже он трещина. Это мы ремонтируем. Вот эти вот короткие и вот те короткие убираем. Сюда берем уголок 70-й, похоже. Добавляем уголком. И выходим на ширину где-то метр, вернее, от центра где-то 43. То есть, чтобы это было по краю где-то вот так вот по
по седлу. Где-то так. Это получается 2 раза. 2 уголка 70-х можно будет добавить. Срезали полы дальше. Потому что вот эта полочка была совсем гнилая. И там тоже подгнившая была. Будем тут что-то по-другому колдовать чуть-чуть. Как-то так. Так. Поставили уголок. Вот у нас по вот эти поры хватило. Сюда поставили 10-очку. Тут поставим треугольничек с 5. И там доточка будет тоже с 5. А здесь вот будет вот так. Еще один уголок будет сюда. Здесь вот поставили уголочек. Здесь будет так же само симметрично. И здесь будем добавлять уголок сюда и сюда. Вот, а потом будем накрывать. Как-то так. Посверлили дырочки. Вот, и к этим к усилителям внутренним. Это у нас 10-ка. Это у нас 5-очка. И там у нас доточка тоже 5 идет. Короче, поменяли с обеих сторон. Сейчас осталось почистить и поставить вот эти перемычки и уголки. И все. Прицеп практически готов. Тут все позаваривано. Подожди, а вот это что, не выкручивается больше? Викручується. Ну, так что ты? Та щоб не так переламувало. Ага. Надо выровнять немножко вот эту хрень. Так, поремонтировали еще остатки лап. То есть поменяли кусочки там и там. Тут наварили, потому что еще ресивер поремонтировали. И все, да. Леха довольный. Отличные ребята.